Костер сильно сначала не разводим, все обжигаем, потому что все сухое вокруг может загореться. И для костра используем, вот это у нас сырая будет, сырая, и равномерно сухие и сырые дрова. То есть мы какие-нибудь веточки сырые нашли, вот какие сырая ветка, мы должны ее обязательно использовать для дров, чтобы у нас получился долгий нормальный костер. А чтобы долгий костер был, надо, чтобы нагорели угли на 2 сыринах, и тогда у вас будет долгий костер. Это тоже надо понимать, учитывать, знать.